ребят, с вами я, Данил, и... Всем здорово, с вами я, Фази. Я скоро изменю, ребята, свое имя Данил Бойканич, Дима не поможет. А сейчас мы идем играть в Stand 2 1 на 1. Погнали, Димас? Да. Мы будем играть на любых оружках, ребята. В соревновательном режиме. Получай мой контракт. Да не обращай внимания, если я буду какую-то бурду петь, это я просто песен наслушался. А, кстати, Данил, это давай этот, я подписчикам покажу, короче, свою эту. Ну и динамит. Динамит. Ты сейчас где идешь? Ой, извини, где? У тебя же нет АКРки. У тебя М-ка обычная. У тебя БМ-ка. А может тебе на террористов надо зайти, Вась? Ну, короче, давай просто побегаем пока. Пойдем разминку и будем начинать играть. Стой, не прыгай, не прыгай, я хочу улететь. Уй, я хочу вон туда залезть. Отойди, отойди. Я хочу в апарты залететь, попробовать. Блин. Не успею, наверное. Или успею. Нет, успею, может. Нет, не успею. Я прыгать разучился. Почему? А, Даня, погоди-ка. А ты помнишь наш корона? Наш коронный трюк. А я нормально так верчусь? Угу. У меня просто был миллиард кругов. На. Готов, Димас? Гонит ножик первый раунд. Попробуем. Или просто поиграем. Давай мид ножик. Угу. Ну, короче, у меня тайгер, да? Ну, нападай. Тебе кайф? На. Я профессионал на ножиках, ты знаешь. Ну все, давай играть. Хоть на чем, да? Угу. Ой, еще тебе не жить. Ты дробовик взял, Вась. Ты дробовик взял. Правильно? Нет. Я испугался. Я как будто... Ну все, Димас, я тащу. Димас, все, я тащить начинаю. Сейчас начну тащить. Сейчас я начну все делать. Я координацию забрал. Вот теперь, Дима, тебе не жить. Так, открываем меню. Все, сделали. Да ты крыса! Все, го на ножах, я тебя разнесу, го на ножах. Но? Ну все, тебе коза. И динамит, сейчас разнесу.
Я сейчас на мид. Я не умею играть с оружием, я умею только с ножа. Давай на мид, на ножик. Сейчас разнесу быстро и легко. Давай ножик, давай. Иди сюда. Давай. Я не подойду. Не подойдет он, конечно. Я тоже буду. Тебе нормально? Вот дебил. Я тебя... Мразь, я ненавижу тебя. Опять на ножах. Нет. Я тебя ненавижу в том плане, то, что ты мразь, родимая. Не, ну что, я его это чуть меня убил. Я постараюсь. Ребята, вот как говорит Димас, куда испугался. Где мой контракт? Б! Как дела? Мы на равном счету. Угу. Я Я начинаю, похоже, тащить. сейчас чуть меня рублю опять. Где мой контракт? Planting. Bomb has been planted. Я закрыла. А ты знал, что я на Б был? Ты меня видел, ты возле меня был. Я тебя видел. Terrorists win. Я тебя ненавижу, а? Как ты меня не заметил, Вась? Да похуй ты, Я тебя даже заметил, я даже тебя заметил, Вась, я даже тебя заметил. Плантинг. Не плантик, а бонзефьюз. Terrorists win. Еще 5 раундов, и я выиграл. Terrorists win. Я собрался. Planting. Ну все. Ой, я хотя бы буду затерян. Ну я тебе выиграю с одного. Что, на ножах? Не, А на чем? на, как обычно, на пистолетах.
Вот это крыса. Terrorists win. Где ты там встал? А, я понял, ты там на балкончике встал. Ты не понял. Ты у меня на мини-карте просто не засветился. Потому что я на шифте стоял. На шифте тоже ты можешь на карте засветиться. Где ты идешь, Вась? Вася, Да я просто знаю, что ты на... Но не понимаю, где ты. В апартах. Какая крыса. Вася, я сейчас выйду. Если будешь смеяться. Если будешь смеяться, я сейчас выйду. Terrorists win. Ты не мог так быстро пробежать. Я тебя видел, как ты туда прятался. Прощайся, 2 раунда осталось. прощайся ты. Почему? Я выиграю же. Тебе 6 раундов, мне 2 раунда надо выиграть. Крыса, где ты? Да где ты? Я только что тебя видел. Что ты ржешь? Ты где там спрятался, Вась? Какая крыса! А ты знаешь, что ты крыса? Я сейчас тебя выиграю, ты знал? Так. Хотя я лучше дробаш. Зрабажом, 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 зрабажом. Зраба, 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 зрабажом. Terrorists win. Я последний раунд, и тебя выиграл. Все, тебе капсда. Поехали, поехали. Поехали. Все, прощай. Yes. Кто
что говорит? Димас, какие твои чувства? Расскажи подписчикам. Расскажи чувства подписчикам. Как это того проигрывать. Чувство, когда один человек тут читерит. Я не читерю. Ребята, смотрите его профиль и добавляйте его в друзья. Смотрите, видите, у него 3-й уровень, он новичок, поэтому он меня не может выиграть. А у меня, посмотрите, какой уровень и медаль 2020 года. Кто, вы думаете, выиграет, я или он? Ребята, а на этом все. С вами был я, Данил и... Дима.